Это хороший. Да, Судакевич, давай. Ну, Ваня, это зачетно. Сюда. Да, это тоже, да. Это зачетно. Хороший судак. Это зачетно. Это уже судачок наш. Это зачетно, Ванечка, сюда. Красавчик. Молодец. Да. Не, ну, Ванька, ты даешь, бляха-муха. Послушайте, как фрикциончик. Да. Послушайте. Да. Где звук? Есть звук. Ой, хорошо там. Теперь удочку. Ты ж снимай, кайфуй, ты, Женечка. Ты кивочек, смотри, отрабатывает. Уже близко. Уже на подходе. Да, хороший, смотри. Блин, слушай, сойдет сейчас. Ай, сойдет. Да куда он сойдет? Хорош. Класс. Так. Во. Вань, давай это сам замерим. Ваня, а ну замеряй его. Давай. Моего хорошего. Так, вот сантиметры. 0. 42. 43. Ну, отлично. 43 сантиметра. 38 положено. Все нормально. 43. Кто молодец? Ванька молодец. Да. Подопечных цепляем. Садим на кукан. Открывай рот. Молодец. Прям как у стоматолога. Да. Все, поехали. Все, хорошо зацепил. Не убежал. Ой, что за палка? Это, что за палка? Ну, это сматычка была какая-то. Блять, вот тот, видишь, он что-то... Чего? Боится, видишь? Ну, как-то посреди рта стоит. Что-то он самокрот открыл. Ну, он народ открыл, это в жабрика, Иванович. Вместо судака поймал такую снасть. Тоже улов. Доброе утро. Мы на Днестре. С утра попытались поймать судака. У меня не получилось. У Валика тоже. Валик, помаши ручкой. Значит, ну, Ванька он поймал. Он 2 штучки поймал. Плюс одного отпустили маленького. Молодец. Что сделаешь? Молодец, Ванька. Ну, а сейчас я сама попробую на фидер. Попробуем, что с белой рыбой. Закормимся, попробуем половить карпа. Ну, будет время, может быть, побросаем спиннинг на судачка. Я-то думал, что это рыба. Это очередная снасть. Как вам почин? Крутой. И что? Что, я зря приехал, что ли? Опять снасть поймал. Ну что, опять к нам лебеди приплыли. Ну как их можно не накормить? Горох есть. Чего их не накормить? Вот умнички. Все собрали. Ну что, даже рак клюет, а рыбы нету. Так, ну что, будем завязывать нашу рыбалку. По мирной рыбе полный 0. Вообще ничего не клевало. Валя говорит, на опарыши и горохи мы сэкономили. Говорит, как забросил, говорит, так в конце дня и вытащил все целое. В общем, за целый день поймал 2 маленьких бычка на фидер.
и на спиннинг поймал рака. Но зато, смотри, снасти вытащил. Одну оборвал. Так что все в процессе, все нормально. Значит, Ванька поймал с утра вот это ж 2 судачка. Одного маленького отпустили. Ну и все. Сейчас уже собрали фидер, собрал этот вот карповик. Посмотрим, это самое, сейчас вечерний выход, может быть, судака будет. Ну, в общем, еще немножко постоим и будем заканчивать сегодняшнюю рыбалку. А вон Ванькины судачки плавают. Кто молодец? Ванька молодец. И эти вон черти ковыряются. Отдали им вот остатки гороха. Ну, хорошее это дело спиннинг. Надо учиться. Надо учиться. Проводку, забросы и все прочее. Так, смотри, что пришел судака, что ли, поесть? Видишь, не ловится, не ловится. Вот тебе, пожалуйста. Какая это самая, какой улов. Давление, хуень. Так, все. Ветер не тот. Значит, это самое, вечерний выход у нас не получился. Ну да. Ну и ладно. Вечерний выход обычно вот так. Солнце зашло. Да, Если- солнце зашло, если само, нету- час и все. Нету, Если нету, то уже нету, да, хуй ты что поймал. не надышишься, все уже хорош. Я собираюсь, Вань. Очухались. Чухались. Нормально себя чухали. Все. Да давай, теперь отдавать. Кто не хотел одевать, теперь. Хорош. Ну, больше килограмма каждый. Конечно, конечно. Хорош. Кто молодец? Ванька молодец. Вот этот больше. Да? Ванька молодец. Да. Да. Стараюсь. А вы продыбанили. А мы протобанили. Ну, бывай. Не, мы учимся у Ваньки.